Ты инструменты взял? Нет, а что надо было? Ты кто у нас в команде? Инструменталист. Инструменталист — это музыкант, а ты ответственный за инструменты. А, Иди скорее, мы без них ничего не откроем. ладно. А какой у нас секретный шифр? Ну какой-нибудь стук. Нормально? Отлично, беги скорее. Боже, какой конченый. Чё ты быстро? Ого. Ты уже дома, сынок? Почему у всех один и тот же секретный стук? Какой стук? Да ты сюда!